Дождик лил как из ведра. Я открыл калитку и увидел средь двора глупую улитку. Говорю ей: посмотри, ты ведь мокнешь в луже. Она мне изнутри, это ведь снаружи, а внутри меня весна, день стоит чудесный. Отвечала мне она из коробки тесной. Говорю: повсюду мрак, не спастись от стужи. А она в ответ: пустяк, это ведь снаружи, а внутри меня уют. Расцветают розы, птицы дивные поют, и блестят стрекозы. Что ж, сиди сама с собой, я сказал с улыбкой и простился со смешной глупенькой улиткой. Дождь закончился давно, солнце на полмира, а внутри меня темно, холодно и сыро.